Друзья, сегодня у нас по плану борщ. Ничего особенного в плане продуктов. Это, как всегда, те продукты, которые нужны для борща. А особенное будет в том, что будет совершенно другая технология с помощью посуды iCook. Давайте посмотрим, что мы приготовили из продуктов. Капуста, свекла, картофель, морковь, помидоры, перец. Ну и, конечно, чеснок. Но это уже потом будет на закуску. То есть в прикуску с борщом. И вот самый смак нашего борща в том, что мы будем готовить овощи без воды. Бульон у нас сварен в отдельной кастрюле, он нам ждет своего часа бульон. А вот овощи мы приготовим в посуде iCook, которая с очень интересным секретом. Здесь водяной затвор по технологии приготовления, который с помощью оригинально сконструированной крышки. Вот видите, даже присосалась. Ободки на крышке во время приготовления дают водяной затвор. Когда влага, которая в продуктах начинает испаряться, то вот здесь вот по кругу образуется такая водяная пленка, которая не дает, как бы это сказать, короче, не дает испаряться влаги, которая внутри. В то же время это не автоклав, в котором поддерживается высокая температура. Это приготовление на низких температурах, а значит сохранение максимально витаминов, которые есть в продуктах. Дно у этой, она очень тяжелая, это орудие защиты на кухне, если что. Так что имейте в виду, товарищи мужчины. Дно инкапсулированный алюминий здесь. Поэтому аккумулируется тепло, и вы еще и экономите энергию, потому что готовите на самых низких температурах. Главное, чтобы закипело все. А потом это поддерживается, даже когда у вас комфорка меньше, чем сама кастрюля. Итак, включаем кастрюлю пока на полную, плиту на полный нагрев. И здесь мы в самом начале притушим лук и морковь. Ну, потому что это будет немножко вкуснее, чем мы бы сырые их добавили. Вот. А притушим мы на том жире, который образуется у нас в бульоне. Не дай бог, никакого подсолнечного масла мы сюда с вами добавлять не будем. Мы добавим с вами вот отсюда жир из кастрюли. Сейчас, когда это все нагреется, мы пока покрошим лук и добавим сюда, пусть он тушится. Вообще, конечно, пока это все тушится, я все крошу, чтобы сократить время. Но сегодня я же не буду тут крошить с вами, крошить каждую там морковину и свеклу, да? Поэтому я сделала это все заранее. Вот единственное, что мы притушим, это лук и морковь. Ну, морковь, сами знаете, она любит жир. Вот этот жирорастворимый витамин А, который вообще образуется при именно нагревании. Каротиноиды переходят вот в эту форму витамина А. Могу ошибиться немножко, но смысл верный. Так, я, между прочим, друзья, сегодня с микрофоном. Так что мне можно не кричать, чтобы докричаться до камеры. Я пока не привыкла. Дети сказали, надо выходить на нормальный уровень. У меня вот здесь микрофончик, видите, горит. Ну и, в общем-то, сразу чуть-чуть там лук притушился, добавим морковь. Если мало жира, то мы из бульона этот жир сюда весь переносим. Я опять забываю, что у меня микрофон начинает шуметь, кричать, чтобы докричаться до этого расстояния. А у меня все хорошо, у меня микрофон. Так что мы с вами будем потихонечку расти и развиваться. И я буду делать это с вашей помощью, благодаря вашим подпискам, вашим лайкам, вашим комментариям. А вдруг вам понравится? Я вам честно скажу, вообще сейчас многие удивляются, что я на кухне. Я вообще терпеть не могу готовить, честно. Я в свое время, пока тут жарится, я вам рассказываю. В свое время, когда я была студенткой, раньше были студенческие строительные отряды, и я долго-долго сомневалась, ехать в этот строительный отряд или нет, пока я решила, мест не было в бригаде. Осталось место повара для меня и моей подруги, моей однокурсницы. Ну, и мы этот хомут на шею повесили. Кормили мы в течение 2 месяцев всю эту ватагу ребят, 40 человек. Там я немножко научилась готовить, но это был, конечно, караул. Одному то не так, и другому это не так. В общем, с тех пор терпеть не могу. Но эта посуда, она как раз для таких, как я. Потому что с ее помощью
Не готовить вкусно просто невозможно. Она сама сейчас все сделает, сама. Она, кстати, сделана из медицинской стали. Медицинская сталь – это значит, что она не перемешивает запахи запахи овощей не смешиваются с запахом металла. То есть металл не дает этого металлического привкуса, поэтому вот готовим с этой посудой быстро, вкусно и полезно. Я не знаю, что здесь самое главное, вкусно или полезно, когда должно быть и то, и другое. И немного, знаете, убавлю огонь, а то тут начнет пригорать, а нам это не нужно совершенно никакого, чтобы тут ничего не пригорало. Вы знаете, я решила добавить все-таки немножко масла, жира, да, потому что бульон совсем не жирный. И здесь это все пригорит и не будет таким вкусным. Ну и морковь без жира тоже не будет вкусная, поэтому я добавлю немного. Но вы имейте в виду, что если вы хотите добавить, я все-таки настоятельно рекомендую добавлять топленое масло. И ни в коем случае не подсолнечное. Не надо мешать подсолнечное масло и масло животное, потому что вместе они образуют трансжиры. Помним, да, трансжиры – это очень вредная адская смесь, которая только вредит нашему организму. Здесь у нас идет процесс вот такой. Притушиваем чуть-чуть, не сильно. Сильно не нужно. И следим, конечно, чтобы ничего не пригорело, иначе это будет невкусно. Ну и жир с морковочкой, да, это совсем другая вообще уже категория вкуса будет. Вот я навернула, да, категория вкуса. Ну, молодец. Надо же как-то выкручиваться. Начал фразу, заканчивай. Ну и все. Теперь мы с вами складываем все слоями. Свеклу, помидоры, картофель, капусту, перец. В принципе, совершенно все равно, в какой последовательности вы это положите. Каждый овощ сохранит свой вкус, потому что вкус каждого овоща вот при этой технологии приготовления, он как бы запечатывается, и он сохраняет свой неповторимый вкус и аромат. Итак, показываю вам. Просто закипело. Если у вас есть потребность перемешать, то, пожалуйста, это не помешает абсолютно. Но если вы хотите, чтобы свекла имела вот отдельный свой цвет, но она и так его сохранит, то можно не мешать. Так, перец, капуста. И вот здесь я делаю так. Капуста, потом картофель и потом опять капуста. Почему? И следующий слой капусты. Вот если сразу положить картофель вниз, то он же смешается с помидорами. И, как говорила одна повар, картофель в борще, который долго постоял, деревенеет. Из-за помидор, кстати. Поэтому вот так я кладу картофель. Сначала капуста, потом картофель и опять капуста. Все, теперь закрываем крышкой. И ждем, когда сработает водяной затвор. Итак, смотрите. Вращается крышка, это значит, что сработал водяной затвор. Водяной затвор вот из-за конструкции крышки такой, она плотно прилегает с таким ободком к основанию кастрюли, не основанию, вернее, верху кастрюли. Вот, мы в этот момент убираем нагрев до минимального. И засекаем 15 минут, все будет готово через 15 минут. Так, 15 минут прошло, все готово. Пойдемте смотреть. Самое главное, чтобы у нас была готова картошка. А она у нас готова. Вот там вся жидкость, которая была, это за счет помидор. И все у нас приготовилось. Приготовленные таким способом овощи, вот правда, нереально вкусные, действительно. Сейчас мы их в бульон поместим и только доведем до кипения. Все. А картофель, я вот тут отложила, мы его разомнем с бульоном, чтобы такой более насыщенный был вкус. Так, добавляем перец горошком, сушеный укроп. Вообще, кто любит какие специи, то и добавляет. Лавровый лист, конечно. И вот эту не жидкость, а вот эту кашицу, которую мы с вами приготовили, картошечку размяли с бульоном, мы тоже сюда добавим. Да, еще поперчить. Еще поперчить же надо. Ну, если у вас маленькие дети, то, конечно, там вы смотрите, чтобы не переборщить с перцем.
И вот так за 15 минут готов ваш чудесный борщ. Главное – успеть сбегать на рынок, выбрать мясо, сварить бульон. Все остальное уже дело техники. В посуде айкук борщ исключительный. Усть-каменогорцы, приглашаю всех пробовать.